Это те самые смаженки, как готовили у нас в школе. Школа давно закончилась, а я сейчас покажу, как приготовить эти смаженки у себя дома. Поверьте, если вы приготовите их хоть один раз, потом будете готовить их на постоянной основе. Ну что, приступим? Для начала нам нужно приготовить опару. Для этого мы берем 300 грамм теплого молока, 2 чайные ложки сахара, 7 грамм сухих дрожжей, отвешиваем муку примерно 450 грамм и от общей массы добавляем 3 столовые ложки. Все хорошо перемешиваем, накрываем пищевой пленкой и убираем в теплое место примерно на 10-15 минут. У меня опара постояла 10 минут и уже увеличилась в объеме. Теперь я снимаю пленку и добавляю растительное масло, примерно 40 грамм. Теперь добавляю щепотку соли и частями добавляю муку. Можно добавить в 2-3 этапа. Добавляем муку и перемешиваем ложкой. Затем добавляем остаток муки. Сначала перемешиваю все ложкой, а потом приступаю замешивать все руками. Перед тем, как замешать тесто, я смазываю руки подсолнечным маслом, чтобы тесто не прилипало к рукам. Если вы разогреете духовку до 50 градусов, а потом выключите ее, поставите туда тесто, накрытое пленкой, то оно поднимется гораздо быстрее. Наше тесто готово. Теперь я убираю его в другую миску, накрываю пищевой пленкой и убираю в теплое место на 1,5-2 часа. Тесто должно увеличиться в размере примерно в 2-3 раза. Для этого я использую теплую духовку, но вы можете поставить просто в теплое место. Пока наше тесто отдыхает, я начну подготавливать начинку. Для этого мне понадобится примерно 2-3 соленых огурца. Один огурец я разрезаю на 4 части и режу на средние кусочки. По этому рецепту у вас получится очень вкусная несладкая выпечка, которая понравится как взрослым, так и вашим детям. Нарезанные огурцы я перекладываю в отдельную миску и приступаю нарезать колбаску. У меня в качестве колбаски выступают сосиски, но вам я советую взять копченую колбаску, у нее вкус более насыщенный. Сосиски я нарезаю такого же размера, как и огурцы. Делю на 4 части и режу на средние кусочки. Перекладываю в отдельную миску и открываю банку с оливками. Сливаем всю жидкость и нарезаем целую банку оливок. Эти смаженки готовятся очень легко и быстро. Каждая начинающая хозяйка сможет справиться с этим рецептом. Напишите в комментариях, какое ваше любимое лакомство было в школьном буфете. Целая банка оливок нарезана, теперь мне нужно натереть совсем немного сыра, примерно 100-200 грамм. Сыр для этого можно использовать абсолютно любой, у меня обычный сливочный. Сыр натерли, и теперь его откладываем временно в сторону. Сейчас мы будем готовить соус. Для этого нужно смешать кетчуп и майонез и все хорошо перемешать. У меня тесто постояло 1 час, уже хорошо поднялось, поэтому сейчас я его немножечко сминаю и выкладываю на стол. После этого мне нужно будет его разделить на 12 равных частей. Тесто будет липнуть к рукам, но это вполне нормально. Дополнительно стол мукой я не присыпаю, чтобы наши смаженки не были забиты мукой.
Чтобы разделить на равные части, я использую весы. У меня вышло примерно по 60 грамм один кружочек. После того, как я разделила тесто на 12 равных частей, я беру противень, застеленный пергаментом, формирую кружочки и выкладываю на лист наше тесто. После этого я делаю углубление и формирую бортики. Берите сразу два противня с застеленными пергаментами, так как на один помещается только 6 штучек. Я уверена, вам эти смаженки очень понравятся, потому что готовятся они очень быстро и просто. Такую выпечку удобно брать с собой на работу или в школу. После того, как мы сформировали углубление и бортики, теперь нам нужно проткнуть вилкой только серединку, только наше углубление. Бортики мы вилкой не трогаем. Теперь нам нужно приготовить обмазку для наших будущих смаженок. Для этого нам понадобится 1 столовая ложка сметаны и 1 яйцо. Все хорошо объединяем. Теперь очень хорошо и обильно смазываем наши бортики. Благодаря этой обмазке наши будущие смаженки получатся мягкими и воздушными. Теперь мы можем приступать к выкладыванию начинки, но сначала нам нужно положить наш фирменный соус из кетчупа и майонеза. Выкладываем в серединку примерно 1 чайную ложку. Можно для сочности положить больше. Выкладывать начинку можно в абсолютно любой последовательности. Я выкладываю сначала огурцы, потом я выкладываю колбаску и затем сверху посыпаю оливками. Начинка на смаженке может быть абсолютно любая. Вы можете сделать из того, что есть в холодильнике. После того, как я выложила начинку, я выкладываю сыр в самую последнюю очередь. Сыр по вашим предпочтениям. Можете положить чуть больше, можете чуть меньше. Если начинка или сыр выпал на бортики, в этом нет ничего страшного. Смаженки почти готовы, осталось их только выпечь. Выпекаем при 180 градусах 20-25 минут. Идеально мягкие и вкуснейшие смаженки готовы. Вы только посмотрите, какие они аппетитные. Как видите, рецепт очень простой, и с ним справится любая хозяйка. Самое время поставить чайник, пригласить своих родных за стол и насладиться вкусом этих замечательных смаженок, пока они еще теплые.
Но сначала подпишись на наш канал, потому что каждую неделю на нем выходят новые видео простых, вкусных, домашних рецептов.